Реальность такова, приятель, что нас всех нелегко любить. Мы все немного потрескавшиеся, немного потасканные жизнью, с шрамами, которые никто не видит, и ссорами, о которых молчим. Время от времени появляется кто-то, кто не ищет идеала, они ищут настоящее. И когда встречаешь такого человека, который не боится твоих недостатков, который останется рядом, даже если ты не идеален, ты не должен этого упускать. Не давай своему эго встать на пути. Не позволяй гордости отделить тебя от них.